час. И дождь. Наверное, сегодня как-то с пробежечкой перенесем ее на попозже. Ого, там реально ураган. Не, сверху, как ты хотел. Типа, вот тут, вот тут. Вот так вот. Ты что ты делаешь? Ты кушаешь расческу? Папе расчешешь, что у меня делаешь это? Усы папины, да? И бороду папину? Нравится съемка про маму? Что ты хочешь? Покажи. Ну давай, 3 круга. Побежали. Побежали. Это первый круг. Второй. Сегодня прям очень холодная погода. Утром был ураган, сейчас смотришь, небо, солнышко, типа все дела, но очень жесткий ветер. Но сейчас все поймете. Я здесь каждый день на этой заправке снимаю. Сейчас персонал очень сильно заинтересовался в плане того, что ты там все время снимаешь. Я им показал YouTube канал, они такие: о, надо посмотреть. Сейчас, по идее, должен ехать в офис, но надо заехать к Юре. Он говорил что-то про съемку, возможно, что-то новое и интересное. Так что двигаюсь в спа-центр. Погодка, конечно, сегодня пипец. Привет, ты меня чем-то, да, угостишь, наверное. Но выглядит очень аппетитно, конечно. Я хочу не сладкую. Вот эту. Вот эту. Прям вот эту. У Юры есть интересная идея. Вопрос только, как это все дело воплотить по поводу тачек. Но как созреем, расскажу вам более поподробно. Напоминает времена, когда у нас был серый Opel Rekord, и он кипел, и бутылка с водой, это была типа обычная тема. Вот с этой машиной точно так же пока получается. Надо посмотреть, откуда течет. Вы заметили, кстати, как вообще все двигается в сторону контента? Я помню этот момент, когда 10 лет назад люди говорили, что цифровые технологии будут сильно заполонять мир. И большинство людей к этому отнеслось: ну окей, ну будет. А теперь, кого не посмотришь, все хотят врываться в цифровой мир. И реально люди теперь ломают голову, те, кто был не готов, как это врываться. Просто брать и делать, как это смешно бы не звучало, и просто брать и делать. И постепенно поглощать информацию, как сделать лучше, как сделать лучше. Да это во всем так, мне кажется. Это во всем. Просто, наверное, за счет того, что я ковыряюсь с контентом каждый день, для меня это стало типа, ну, как воды попить, я не знаю. Меня всегда удивляло, как они здесь относятся к этим всем велосипедам и так далее. Всегда удивляло. Сегодня просто идеальная погода для таймлапсов. Я почти в офисе. Нереальный ураган. Жесткий ураган, конечно.